увидела белку и решила, что во что бы то ни стало поймаю ее. И даже не заметила, что выбила окно. Но мне было неважно. Подруга моего хозяина увидела, что я сбежала, и позвонила ему. Он приехал и нашел меня. Я была ему очень рада. Но он был взволнован. И тут я увидела плохого человека. Оказывается, я запрещенная собака, и меня нужно забрать. Мой хозяин говорил что-то про домой. Но я не понимаю, зачем мне домой? Этот злой человек делал мне больно. Мой хозяин что-то сказал, и он отпустил меня. Ура! Все миновало, думала я. Но потом я поняла, что мой хозяин несет меня в машину. Что ты делаешь? Не оставляй меня с ним!